Что, уже снимаем? Ой, ёпты. Короче, всем привет. Ну, сегодня я вам хочу огорчить. Я, наверное, сегодня не смогу выложить видео. Сегодня я вам хочу сказать, что сегодня уже 26, шестое число. Ну, я, наверное, выложу 26. Но только вечером что у меня ходили, отключили интернет заплатили 600 рублей хватить должно было на да? месяц как жалко ну раз у меня интернета нет я вам покажу лучше историку. И историю надо рассказать историю она будет хорошая Однажды я у моего друга увидел iPhone и решил проверить, настоящий он или нет. Может, он меня друг мой разыгрывает. Нельзя пихать пальцем в объектив. Нельзя это делать, ты понимаешь? Не суй туда пальцы! Что взяла? Ну это любимая игрушка моей сестры. Это Патрик. Патрик, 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 Патрик. Многие видели его в Спанч Бобе. Кстати, сейчас я его подпишу. У него очень огромное пузы. Бяка. Смотрите вот здесь такой прикол. Вот смотрите, я его сейчас обратно прибавлю. Вот смотрите, он как будто прям вот так. Он как будто прозрачный, чисто прозрачный. Я разобрал его iPhone. И потом я вижу, что это подделка, потому что там было место на аккумуляторе, стоял место значка Apple, там стоял значок Android. Это вообще, я у него спросил, сколько ты его купил? Он мне говорит, за 30 тысяч. А я ему говорю, это подделка, тебя развели на бабке. это вечный вид, всякое такое одинаковое, но это Android. Блин, ребята, извините, вот честно, извините, сейчас у меня на самом деле батарейка кончается. Я не знаю, что я буду сейчас делать. Но я вам снова желаю всего-всего самого наилучшего. И хочу рассказать, что с моей подругой Ритой мы вчера провели такой момент, как с баллончиком, дезодорантом и со свечкой. И там было вообще капс там. Это был вообще полный класс, это был полный отпад. Потом мы решили спирт, и просто свечка в бокале. Там так хорошо горело, но я не смог на эту камеру снять, потому что эта камера профессиональная, и ее нельзя вот такую снимать на близких приближениях. Ну что ж, всем пока, бай-бай.